Всем привет! Давно не ездил уже сюда. Приехал проверить кормушки. Заказник. Ну и заодно семечек до крупы взял. Насыпать птицам. Сейчас, конечно, еды у них еще достаточно пока. Ягоды много, рябины. Но они ее быстро съедят. Когда в следующий раз получится приехать сюда, непонятно. Поэтому решил сейчас насыпать им, чтобы на начало зимы хватило. Потом уже снежок ляжет посильнее. Уже приеду, еще подсыплю. Вот кормушка стоит. Ну да, как видим, все съедено. Ну вот, подсыпали. Стоит уже 2 года. Надо, наверное, в этом году каких-то телесин привезти. Уже шататься стало. Подгнила снизу. Надо сюда еще упор какой-то сделать будет. Вон валяется сосенка. Из нее сделать. На улице 0. +1 где-то 0. Ну, что-то кто-то что-то копал тут. +1 0 на улице. Довольно-таки так прохладненько. Следы свежие. То ли косули. Вот еще одна кормушка. Дошел до нее. Сейчас сюда тоже насыпем. Единственное, я опять одну кормушку не вижу. Я помню, вот это, кажется, у меня самая последняя была по дороге. Ну опять что ли, блядь, сняли. Понимаю я, кому нужно, блядь, снимать кормушки. Развалилось уже. Ладно, насколько хватит. Сейчас посмотрю по точкам по своим.
Прям на улице зябко, я вам скажу. Так. Смотрим, где я. Ну да, это была последняя. Где-то у меня одну кормушку кто-то опять снял. Ну ничего, у меня есть с собой. Сейчас прикрепим, сделаю. Сейчас пойду, там местечко одно есть. Пойду-ка прикреплю еще одну кормушку. Сейчас закрепим еще одну кормушку. Сделаем. Единственное, сделаю пока на хомутике, потом переделаю, веревки пеньковой не было. Сейчас сделаю еще одну кормушку, закреплю. Единственное, что не было пеньковой веревки у меня. Ну, поеду сюда, когда еще птиц кормить. Сделаю на пеньковых веревке. Хомутики сниму эти. На веревочке сделаю. Сильно не надо затягивать. Все равно, что можно и на такие хомутики оставлять. Нормально все будет. На 2 хомутика вполне нормально. Цена нас этим. Сейчас пойду еще за одной кормушкой схожу. И еще одну кормушку. Еще одну кормушку прицеплю. Сделаю. Вот так вот. Нормально она держится. И сильно крепко не нужно, чтобы дерево не травмировать. И здесь, в принципе, для птиц вполне достаточно будет здесь такая площадочка, увидят. Можно так сверху посыпать, чтобы видно было.
Ну вот. Еще хорошее дело сделали. Пошел я на самую дальнюю кормушку. Я с той стороны. Осталось сейчас как прошел. Осталось 3 кормушки. Ну, 2 я новых повешал. И с этой стороны у меня тоже было 3. Но это в последний раз, когда я уже ходил. Сейчас посмотрим. Одна кормушка где-то здесь была, но я не вижу ее. Она то ли была, то ли на вот этой сосне висела, то ли вот на той сосне висела. Крайний раз я вешал, приезжал сюда. Ну вот, подхожу я. Кормушка висела на вот этой сосенке. Сама кормушка вот она. То есть, извините за выражение, но такие вот губки для чего-то, блин, их сняли. Из-за, я так понимаю, пеньковая веревка им нужна была, что ли. Тут метр пеньковой веревки, чуть побольше было намотано. Сняли кормушку, положили туда. 2 кормушки я еще, ну, те так и не нашел, не было их. Спрашивается, для чего? Ну, я честно не понимаю. Ладно, сейчас обратно прикреплю все. Ну, вот. Сильно много семечек было. Но ничего страшного, птица. Блин, эти чудо экшн камеры. Опять батарейка села. Нифига у них не держит батарейка. Надо с хэндикамом ходить своим стареньким. Я говорю, просыпалось слишком много. Почему-то я думал, что здесь у меня кормушка побольше. Так. Я думаю, наверное, здесь нужно сесть, чайку попить. На улице зябко, что-то пока дошел. Не так уж и далеко. Но все равно подмерз немножко. Свинюхи здесь же, видать, сидели, пиво пили. Банка тяжелая, конечно, с собой унести ее прям вообще тяжело. Твари, блядь. Ну, а я, наверное, сейчас, если пенечек есть, сейчас на нем расположусь, да чайку попью. Пар идет. Конец сентября. У нас уже тут снежок проскакивал.
Я думаю, наверное, должно нормально слышно меня. Чаек, как всегда, вишневый, крафтовый. Еще хотел рассказать об одной новой вещи своей. Купил себе новый нож Victorinox Ranger Grip 55. Замечательный клинок. Нож с фиксатором. Ну, это к тому, что если кто-то хочет и сомневается, покупать, не покупать, я вообще нисколько не пожалел об этом ноже. Здесь 12 инструментов, ну, самые нужные. То есть здесь открывашка, ножовка. Ножовка на самом деле пилит. Мама, не горюй. Как настоящая ножовка по дереву. Она хоть и маленькая, но пилит очень хорошо. Отличный клинок. Ну и здесь штопор, шило, открывашка. То есть в принципе-то для ножа больше ничего и не нужно. Все самое необходимое. Если кто-то, говорю еще раз, сомневается, нисколько не сомневайтесь, покупайте этот нож. Вот. Ну а я, наверное, пойду уже. Сейчас буду собираться. Немножко зябко стало. На улице все-таки где-то за городом -1, сейчас 0. Ну, иния нету, но это довольно-таки прохладно. Вот. Так что, ребят, всем удачи, всем пока, не болейте, ходите почаще в лес и не обижайте птиц. Вон, кстати, уже прилетели. Трясогузки летают, здесь речка же, я говорю, рядом. Есть трясогузки, но здесь уже вон собираются птицы. Они же видят, что семечки, корм есть. Вон чирикают очень много. Сейчас уже тут к дороге подходил, увидел место. Здесь, ну, показывать не буду, тут написано, что там место занято для охоты, там путевка такая-то, такая-то. Вот. На утку. Костровище было. Я не знаю, если честно, какое-то странное место. Я бы вот не хотел рядом с дорогой сидеть.